Ребята, привет! Сегодня всю ночь очень сильно был ветер, буквально невозможно было заснуть, было очень шумно. Мне кажется, это максимальная вообще мощность ветра, которую прогнозом предполагалось. Но пока ветер вообще не стихает. Сдувает просто все принадлежности, которые лежат прямо на лодке, ветровки. То есть все, что неудачно лежит сверху, просто дичайше раздувает.